Легко и капитан. Я плыву на пароходе, солнце, радуюсь свободе, красота, смотрю на чаек, на волнах меня качает. За бортом медузы зонт, курсом прямо горизонт. Я на судне самый главный, капитан лихой и славный. Ой, вода, вода вливается, папа, мой корабль сдувается. Замок из песка. Мы на пляже вместе с мамой возвели песчаный замок. Стены, лестницы, бойницы, башни круто выстремиться. Перед замком вырыт ров для защиты от врагов. Через ров продолжен мост, у ворот поставлен пост. Вот бы у морской водицы в этом замке поселиться. Жаль, что скоро уезжать. Как его с собой забрать? Автобус-гармошка. Немного уставший, потертый немножко, по городу едет автобус-гармошка. Спешит по маршруту, людей подбирает. Вот только гармошка молчит, не играет. И это, признаться, непонятно, ведь с музыкой было бы приехать приятно. Годы. Как быстро несутся годы, как вертятся стрелки будильника. Мне целых 4 от роду, а я до сих пор без мобильника. Благодарность. Приехала как-то семья на пикник. По реке поплескаться, пожарить шашлык. Лес принял их щедро, как добрых друзей. Малиной попочитал, пел соловей. И вот благодарность на месте стоянки. Остались пакеты, бутылки и банки. Ох, лесом быть нынче совсем нелегко. Ему бы за вредность давать молоко. Если в лесу зазеваться немножко. Если в лесу зазеваться немножко, запросто можно сбиться с дорожки, можно от папы отстать и от мамы, можно в болото попасть или в яму. Можно, неделю придется скитаться, и чем попало придется питаться. Нет, не хот-догами и пирожками, а сыроежками и корешками. Что случилось с Борей? Борис с головы до ног основательно промок. Что же приключилось с Борей? Может, он свалился в море? Может быть, трубу прорвало и его водой обдало? Или Борю 2 часа поливали небеса? Что, никто не догадался? Это Боря умывался. Гололед. Мама, торопясь, идет. Раз. И мама, мама лед. Папа быстренько идет. Оп. И папа, папа лед. Кто-то бодро так идет. Бах. И кто-то, кто-то лед. Разный дядя, тетя лед. От того, что гололед, лучше медленно идти, если скользко на пути. Полеты на близкие расстояния. Очень мягко падать на кровать. Здорово на пух и поролон. На солому хорошо летать. Плохо на асфальт и бетон. Потому что от таких полетов ссадина коленки у пилотов. Я сижу на облаке. Я сижу на облаке, небо взяв в ладошки. Скажется, что выдумка? Да, совсем немножко. Я сижу на облаке, отраженном в луже. Рядышком не сядете, вместе будет глубже.